Те, що ми обіцяли, мало статися. Як кажуть, довго чекали і Добре. дочекалися. Наші гості, яких ми з радістю представляємо, це ну не побоюсь цього слова. Легендарна група. Грін грей, ваші Грей, доброго вечора. Шановные, уважаемые, уважаемые наши, наши друзья, если да, не, можно, можно, можно. Думаю, можно так сказать. Хотелось бы, конечно, подарить людям немного позитива. Расскажите о вашем творчестве. Я знаю, что у вас в этом году юбилей, вы уже совершеннолетние. Ну, По американским законам, вы... да, 21 год вам уже исполнился. Поздравляем да. вас. У uh, вас uh, uh, последняя работа, вот, которая заинтересовала особенно клип uh, призванный усыновлять детей, насколько я uh, правильно поняла смысл, uh -huh. пересмотрела, очень затронул. Uh, клип мы покажем немного позже нашим телезрителям называется Он помогите найти. Скажите, почему uh, затронула вас эта тема, чем она вам близка? Ну, изначально песня появилась, потому что действительно очень много вокруг, Миссин разыскивается, помогите найти. То есть тематика была что-то на эту тему, тем более, что вот в моем родном Соломинском районе, вот там случилось, что вот рискали ребенка, это так оказалось, что это знакомый. А потом мы уже при создании этой песни и при создании работы над да. видеоклипом, на... мы просто увидели ЮНИСЕФ. Ну, то есть по городу, Лайтбокс и Юнисеф, и вышли просто на контакт с этой организацией. Это, в принципе, была спонтанная такая очень ситуация. Но этот, мы познакомились непосредственно с ребятами, и вот как бы и возникла и они поддержали эту нашу идею. То есть это вот вылилось вот в такую вот, собственно, идею в том, что, как сказал правильно Андрей в свое время, что раньше он считал, что вот нужно помогать детским домам, а лучше было, чтобы детским дому вообще не было, чтобы дети усыновлялись, и они все-таки росли в семьях. Потому что я как в вот полусирота, то есть я в неполной семье, понимаю, что родители, когда и, и те небольшие там, но ну, то, что вспоминаешь, когда родители вместе, это естественно ну, очень светлые воспоминания. Это каждый ну, ребенок должен. Ну, прожить нормально, скажем. А что мы должны сделать тогда граждане, суспільство для того, чтобы не было этих детских будинків, яка має бути Ну, во-первых, обратить на это внимание. Ну, то есть, проблем. на самом деле, все поддерживают, как правило, правильно? То есть, это редкие люди, которые не счит, так не считают. Просто э, сейчас, опять же, наши восточные соседи, у них ситуация такая, что они приняли закон о том, чтобы детей с Россией, например, в другие страны не усыновлять. естественно, там страшные истории показывают и так далее. Да. Например, наша позиция и мнение, что если в мире есть места, где могли бы жить, неважно, чьи дети украинские, российские общий, или африканские, проблема. да, то пусть они живут, они и так будут знать, что у них украинские корни. Ну, то есть, вот мне кажется, что в Европе, например, стоит очередь за детьми которые хотят усыновить, а у нас стоит очередь из детей, которые хотят э, семьи. поэтому вот этот дисбаланс, я думаю, э, воспол. Бюро да. бюрократические различные И, и по большому счету да. да. Миссия, ну наша по крайней мере простая, это доносить э, до людей, до друзей своих именно информацию о том, что детский дом это, к сожалению, это скорее Э, пережиток прошлого, ну, то есть, э, том таких но это 20 30-х годов прошлого века, да. когда там война, когда нужно где-то их аккумулировать, детей, а в, в наше, ну, так скажем, мирное время достаточно, э, можно задуматься и о самом таком беззащитном слое общества. Тем более, что и многие есть люди, которые могут себе этого позволить, может, они даже не задумывались над тем, что это просто решается. И на примере многих знакомых, знаю, что ну, вот иногда люди не могут но ну, завести ребенка по каким-то там ну, проблемам со здоровьем или там что-то, ну вот как бы... А в принципе все, все рядом, все как бы вот здесь, в твоих руках. Ну, как я уже сказала, этот клип мы посмотрим немного позже. Скажите, а вот события, раз уж мы коснулись событий в нашей стране, политики, как тот же Майдан, события последнего времени отразились на вас, на вашем творчестве, ну и даже на вашем мировоззрении? Как-то будет это отражаться в песнях, музыке, далее на вашей работе? Ну, все отражается на музыке. И качество воздуха, и чистота воды, и, естественно. Но в данном случае я скажу, что мы делаем музыку всегда, в вне зависимости от того, зима, осень хорошо ли все или плохо ли мы ее делаем, потому что мы должны это делать, ты выбрал себе такой путь, идешь. Потому что мне, например, на... не нравится, когда вдруг начинают этим спекулировать и на вот основе чего-то. Делают вот, хиты. Делают Матинал. хиты, я считаю это спекуляцией, то есть мы, мы делаем, мы это делали, делаем и будем делать. Ну, кстати говоря, знаешь, вот еще я заметил, не только по нашей группе, а вообще по многим другим нашим группам, соплеменникам, что песни коллегам. пишутся да, ну, коллегам, соплеменникам песни пишутся в принципе это будущее ну то есть вот любо, любая песня это своеобразное такое прогнозирование будущего может быть даже Но это в нашем даже с нашим мировоззрением то есть можно понять эту песню спустя там два три года именно в том формате в котором оно происходит ну например там если говорить о нашей песне депрессивный листопад и сказать что она написана именно сразу же после событий ну, там огромное количество дат к сожалению то естественно эта песня сразу смотрится именно как про вот вот это. как будто бы это об этом поэтому искусство оно не должно э, показывать э, впрямую что стакан это стакан а стол это стол это все-таки какая-то плоскость креатива творчества И...